Всем привет! Я в ботаническом саду, как в этом фильме. 9 утра только. Мы уже приехали с сыном в ботанический сад. Он пошел пешком ходить. Я в такое утро раннее не могу. Как-то что-то мне хочется посидеть, посмотреть телефон. Погода у нас такая уже прохладная. Я одела свою любимую повязку. Знаете, я вот смотрю тоже YouTube, блогеров многих, и я вижу, как другие блогеры обсуждают, какие-то блогеры обсуждают других блогеров. И я хочу вам рассказать, что я думаю по этому поводу. И вообще, что делать, если ничего не происходит в вашей жизни. Вот такой у меня сегодня будет топик. Ну, что хочу сказать первое. Когда блогеру нечего снимать, знаете, когда действительно, да, вот все идет так плавно, своим чередом, работа-дом, какие-то влоги, что-то такое, то блогеры начинают обсуждать других блогеров. И знаете, чтобы хайпануть, так сказать, на другом имени, на чужом имени, многие, кстати, это и получается у них сделать, хайпануть именно на другом чужом имени, известном каком-то. Знаете, если еще обсуждают звезд, это понятно, да. Ну, даже есть специальные каналы, где обсуждают звезд. Но когда вот блогеры, да, еще когда обсуждают, знаете, в хорошем русле, еще нормально. Говорят, вот там молодец. Блин, мне так неудобно держать камеру. Рука отекает. Когда еще в хорошем русле говорят, вот молодец, посмотрите, берите пример, это еще я понимаю. Но когда один блогер обзывает разными словами, знаете, оскорбляет и говорит плохо про другого блогера, такого я не понимаю. Я считаю, что это, во-первых, это низший уровень, который только может быть у человека, когда еще тем более оскорбления летят, тем более на YouTube в адрес другого блогера, а другой блогер живет нормальной жизнью, старается, и у него много подписчиков, у него жизнь интересная. И вот этот блогер, у которого ничего не происходит, ну, в общем, нечем заняться, он начинает обсуждать другого блогера. И я считаю, во-первых, это низший уровень, во-вторых, я считаю, что, человеку реально нечем заняться, у него в жизни ничего не происходит. И вообще, что нужно делать, когда в твоей жизни ничего не происходит, и нужно ли вообще что-то делать? Ой, я не знаю. У меня вот есть всегда какое-то хобби. У меня есть... Ой, там экскурсия какая-то. У меня всегда есть чем заняться. Я и шью. У меня есть заняться шитьем каким-то творчеством таким. Я, конечно, люблю рисовать. Даже я как-то рисовала картины, но сейчас я забросила это дело. Кстати, Дак всегда был только за, когда я рисовала. Я, наверное, давным-давно показывала, кто меня давно смотрит, свои картины у меня были очень красивые. И как-то один раз я даже психанула и порвала свою картину. Ну, короче, было дело давно уже. Вот, и... Ну, снимать ролики на YouTube понятно, но вот, например, блогеры, которые живут в Америке, вот здесь вот работают волонтеры в ботаническом саду. Волонтеры здесь везде, везде. Вы можете пойти в ветеринарную клинику, там быть волонтером. Вы можете пойти в фудбэнк быть волонтером. Вы можете пойти куда-то. Да здесь везде, везде, везде. И заняться именно полезным делом, я думаю, это лучше, чем оскорблять, осуждать кого-то, вообще каких-то людей. И знаете, как говорится, не плюй в колодец, а то придется испить. И знаете, я заметила, вот реально, вот я смотрю, наблюдаю, да, что те люди, которые вот именно вот так вот обсуждают там, или осуждают, или говорят, вот она такая сякая, она там занимается таким. И знаете, вот потом бывает такое, что даже этот человек впоследствии получает, то есть ему приходится тоже этим заниматься.
Ну, я не говорю там какие-то такие вещи, ну, разные вещи. Вы меня понимаете. И все возвращается. Вот, ну, блин, ну, есть эта энергия, которая карма или как ее назвать, когда это все возвращается. И вот девушка работает, видите, молодец. Я не знаю, может, она работник ботанического сада, а может, волонтер. Как красиво сделано, смотрите, такое как гнездо. Такие птички. Вот, поэтому я думаю, что, конечно, у каждого из нас своя жизнь, все мы живем по-разному, у нас у всех разное мнение, и я считаю очень подло, можно даже сказать, если один блогер, так сказать, коллега по цеху, казалось бы, знаете, вот я говорю, это вот в русскоязычной вот этой вот среде именно присутствует это. Я не видела, может, я не видела, может, я не сталкивалась, когда англоязычные обсирают, обсуждают других англоязычных, и там очень много плохих комментариев, хейта. А есть еще, знаете, люди, которые берут какого-то блогера, и они его прямо вот, они его как сказать, настолько вот хейтят, это даже, можно сказать, как буллинг своего рода и травля, действительно. Зачем? Зачем? Неужели из-за вот этой вот конкуренции все равно у каждого блогера свой зритель, и все равно все блогеры, какой бы блогер ни был, даже если ты только создал канал, и у тебя 48 подписчиков, все равно каждый блогер найдет своего зрителя. Вот мой канал, например, английский, там только 48 подписчиков. И знаете, конечно, многие хотят заработать. Именно даже на YouTube люди идут, чтобы заработать деньги. Чтобы заработать деньги, чтобы раскрутить канал. Это, конечно, верно. Но идти таким путем за счет хайпа и обсирания других блогеров, я считаю, это вообще это так мерзко. Это, ну, я говорю, это уровень развития человека, наверное, не знаю. И еще самый такой интересный факт, что когда вот блогер на самом деле из себя ничего особо и не представляет, да, а есть вообще такие прямо, они даже не показывают свое лицо вообще никогда. И, конечно, сесть вот так вот, кого-то обсудить, рассказать, это может каждый. Без лица тем более, где-то никто не узнает, как ты выглядишь на самом деле. Зачастую эти люди выглядят очень плохо. И они обсуждают таких людей. И даже, знаете, а меня вообще вот это вот поразило, когда старые тетки, да, ну потому что по-другому их нельзя назвать. Я же говорю, что я ко всем нормально отношусь. Но вот это вот просто уже иногда бывает такое, что просто удивляешься. Вот эти старые тетки обсуждают молодых девчонок, которые в полном соку, так сказать. И такие красивые, они молодые. У них еще все впереди. И вот они троллят, так сказать, этих девчонок, их убирают. И многие даже, вот я знаю случаи, удаляли даже свои каналы, ну потому что они не выдерживают. А на самом деле, если вы хотите быть блогером, и нужно, конечно, сразу приготовиться, что, возможно, будет и хейт. Не у всех есть хейт, не у всех. Смотрите, как красиво. Какие-то как подснежники. А сейчас, кстати, октябрь. Какие красивые. Вот, и если у тебя, ты видишь достаточно хейта, просто отключи комментарии. Я тоже знаю блогеров, у которых было много хейтеров. Терпели, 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 терпели. Со временем, конечно, блогеры приобретают такую, так сказать, толстую кожу. И, в принципе, они потом уже не обращают многие на такие комментарии. И, знаете, вот говорят, сколько я слышала, ой, все комментарии продвигают канал, твой блог.
Не удаляй комментарии, даже плохие, пускай люди пишут. Любой комментарий продвигает блог. Знаете, ну вот я считаю лично, когда пишут говно, ну извините, и когда оскорбляют, уже начинают переходить на личности, на оскорбления, но таких людей надо сразу блокировать. Если, допустим, видишь, что... Вот это интересная такая. Если ты видишь, что даже в комментарии звучит какая-то нотка ехидства в твой адрес, но я считаю, сеять негатив, лично я считаю, на моем канале я не буду и никогда это не делала. Если я вижу какой-то такой комментарий, ну, меня редко на самом деле, редко. В принципе, у меня даже и хейтеров нету. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, знаете как, бороться с хейтерами все равно тоже нужно, потому что в Ютубе сейчас стали другие правила. Можно всегда пожаловаться и даже заблокировать этого человека. Вообще есть такая даже какая-то там функция, обращаешься, и они могут даже этому человеку закрыть доступ вообще в YouTube. Ну, это, наверное, уже если какой-то такой исключительный случай, но все равно есть такая функция. Меня, кстати, знакомый, у Дага знакомый, у него дочка вице-президент Ютуба здесь, в штате, по-моему, или в Калифорнии, или в штате Вашингтон. Точно вот я не знаю. Это давно уже мы с ними разговаривали как-то. Надо, кстати, Дагу сказать. Ну, я ж не могу к ней обратиться. Зачем мне? Что я скажу? Продвинь мой канал, а как она... Ну, в общем, это я так вам сказала. Вот, поэтому, да, разные бывают люди, конечно. Очень много на русскоязычном пространстве хейта, негатива, вот этого зла. Не знаю, ну вот почему мы такие? Не знаю. Мне кажется, наоборот, даже если ты живешь в США, и какой-то блогер из США, ну поддержи его. Если девочка молодая, только приехала, допустим, в Америку, там какие-то видео выпуска, ну поддержите ее. Зачем так гнобить человека? Но все мы совершаем ошибки. Не без этого. Кто вообще, как говорится, без греха? У всех у нас есть свои скелеты. Зачем вот это делать? Но таким образом, кстати, люди зарабатывают деньги. Да-да-да. Вот так вот на хайпе других блогеров есть вообще очень известные личности. Есть какие-то шоумены, там, знаете, известные личности. И есть такие блогеры, которые открывают свои каналы, они начинают обсирать вот этих вот шоуменов там или каких-то известных личностей, и они хайпуют. То есть люди, которые любят этих вот шоуменов, они смотрят каналы этот, им слушают, и они подписываются на этот канал. Ну, короче, да, это все, конечно, такая... мне это, конечно, все не нравится, и я к этому очень отрицательно отношусь. Я этого, ну вот, не понимаю. Не знаю, у меня такая ментальность как-то у меня не укладывается в голове. Кому-то отвечать, тоже вот были раньше блогеры, сейчас я что-то их уже не вижу давным-давно, когда я только еще вообще узнала, что такое YouTube, которые огрызались там с подписчиками, отвечали на хейт. Зачем это делать, тратить свое время на вот эту вот грязь? Просто блокируй и игнор. Самое лучшее это игнор. И бывает, когда видишь комментарии сразу, вот начинаешь читать и видишь, что там уже идет, даже было как-то, я даже не дочитывала. Я просто сразу блокировала, даже не дочитывала до конца комментарий. Ну, в общем, как-то так. А сейчас я буду работать в программе, где создается музыка. Вот. У меня есть чем заняться, слава богу, и мне на такую глупость просто нет времени. Тратить свою жизнь на вот такое дерьмо не стоит, поэтому я вам желаю всем, чтобы вы занимались чем-то полезным. Вот если вы в Америке, идите волонтерите на свежем воздухе, вот в ботаническом саду, работайте. И поверьте, вам это принесет колоссальную пользу. Какие красивые листья, смотрите. Вот так вот.
Мы, ребята, находимся в Коско. Смотрим вот здесь книги. Вот взяли такую вот красоту. Конституция Соединенных Штатов. Покупка из Коско. Смотрите, какой огромный рулон. 30 рулонов здесь туалетной бумаги. По-моему, $40 стоит. Но это классная бумага. Она такая мягенькая, в общем, суперская. Так, взяла вот оливковое масло для готовки. Я в прошлый раз брала, какая-то другая бутылка была, но оно классное. Выгодная цена $24 и надолго хватает. И оливковое. Это для приготовления пищи и для запекания. Картошка такая желтая и оранжевая картошка. Набор ягод замороженных. Это для смузи. Так, бананы. Суп. Чикен тортила. Дыня. Такое вот мороженое взяли. Это индийское мороженое, индийский стиль. Так, салат. Листья вот такие вот взяли. Авокадо. Яблоки, лосось и еще один микс. Вернее, здесь не микс, а здесь просто манго. За это мы все, по-моему, отдали $170. Не помню. Как говорится, красиво жить не запретишь. Ну, я, конечно, шучу. У меня чашечка кофе со сливками. Столько много лосося копченого. Бутерброд. Это хлеб я так взяла. И кусочек тортика.